Главный критерий для моего пленэра – должны быть свободные руки и голова, не забитая заботами. Первое намного проще, чем второе. Я Юля Сайфан, художница. Последний мой рассказ о пленэрных работах был больше года назад. Я, конечно же, писала все это время, но на улице с этюдником выходила не так часто, как хотелось бы. Я ходила с подольским этюдником «Рабочая лошадка» со студенческих лет. Очень устала его носить. Без красок внутри он прилично весит, привлекает внимание, что малоприятно. Вопрос веса решила с помощью детского рюкзака на колесиках. Сейчас я пишу гуашью, и организация внутри этого этюдника для меня неудобна. Бумага, прикрепленная на картон или же скетчбук, все время падает, приходится левой рукой поддерживать. Хотела купить себе этюдник специально для гуаши. Критерием поиска стал маленький вес для удобства переноса. Все, что я видела в продаже, было в основном для масла. То, что для гуаши, рядом не продают. После долгого поиска покупного этюдника для гуаши я пришла к выводу, что проще обойтись своими силами. Попросила мужа сделать крепление для этого ящика. Из тех хороших вещей, которые долго лежали, но все-таки пригодились. Для такой конструкции подойдет любая коробка. Чуть позже расскажу о его устройстве и что я кладу в этот этюдник. Когда я искала варианты, как облегчить выход на улицу, использовала такую железную коробку. В ней был набор мелков Neocolor 2. Живопись на коленках неудобно. Краски я выложила на тряпку, смоченную водой, но гуашь сохнет беспрерывно, поэтому смачивала пульверизатором. По весу это самый легкий вариант, но для пленэра он не годится. На рабочем столе, да, так удобно писать. Теперь, как устроена моя коробка и затем, что внутри. Коробка на ремне, крепление по бокам, я правша, ремень, пояс держится на мне хорошо, с правой стороны не мешает моей руке, когда я пишу. Купили его в магазине спортивных товаров. Левая рука у меня часто на этюднике, но это не обязательно, просто моя привычка. Крепление для этюдника пришлось сделать самостоятельно. Такую деталь мы не нашли в продаже. Может быть, у вас есть идея, как эта деталь может называться на любом из языков. Муж выпилил сам специально под эту коробку. Но может быть есть что-то универсальное, у меня еще несколько коробок лежат, ждут своей очереди. Пожалуйста, поддержите канал, лайк, подписка, комментарий. Спасибо. Я пользовалась герметичной палитрой, в ней перетекали краски друг в друга и засыхали, поэтому я ей не пользуюсь совсем. А вот лоток для смешивания из нее стал идеально мой этюдник. На палитре оставляю краски, потому что начинаю писать сейчас в серых. Мне это удобно, когда уже есть достаточно нейтральных оттенков. Другое дело дома, там у меня стопка тарелок для живописи и места больше. Эту вещь называют палитрой, в ней нет места для смешивания, поэтому ближе к контейнеру для хранения красок. Если его перевернуть, будет каша, поэтому я всегда ношу его горизонтально. В этюдник не кладу, когда иду на улицу. Пару слов о цветах в этой палитре. Здесь все, что мне необходимо на улице и дома. Зеленые, коричневые, серые, голубые для неба. Такое расположение красок тщательно мной продумано. Выработалась привычка к определенным пигментам. Просто удобно работать одним и тем же. Воду несу отдельно в бутылке, наливаю совсем немного в банку. Однажды я вышла на пленэр с бутылкой, но без емкости для воды.
Писала сухим по сухому, как пишут маслом, не разливая жидкость. Вместо воды вытирала кисть тряпкой и справилась. Теперь наливаю совсем мало воды, этого хватает. Просто пишу гуще. На пленэр беру несколько тряпок для того, чтобы их менять. Использованной тряпкой можно накрыть мокрую палитру, чтобы донести домой. Беру две кисти, одну тонкую и одну из этих трех. Качественная большая кисть делает пятно и ребром или кончиком тонкую линию. Но мои кисти не идеальны, поэтому ношу маленькую тоже. Удобно писать плоской кистью с коротким ворсом, но моя кисть не держит ребро. Если вы пользуетесь такой кистью и она сохраняет форму, отлично, напишите мне какой. При выходе на улицу бросать кисти в этюдник или же в сумку для меня недостаточно. Не раз теряла кисти, теперь ношу только в пенале. Еще там лежит пульверизатор для смачивания красок. Теперь можно поговорить о том, как я делаю этюды. В основном это формат А5, его половина А6. Отвечу сразу на вопрос, почему такие маленькие. Цель моего выхода на улицу – поиск цветовых отношений. Располагаю по композиции пятна, затем дома уточняю по рисунку карандашами. Может быть, даже на месте, когда я пишу на улице, знаю, что мне нужно будет довести дома до ума. Часто это просто детали. На месте я фотографирую, потому что город стремительно меняется. Если я пишу машину на парковке, часто за эти 15 минут приходит водитель, машина уезжает. А по фотографии можно закончить дома. Созданное на пленэре цветовое настроение дома не трогаю, только по рисунку. Пишу с окна, если погода не позволяет или же нет времени на то, чтобы выходить из дома. У меня сложное зрение, вдали я вижу плохо. Фотография с места помогает мне лучше сориентироваться в деталях, как я уже говорила. Мне спокойнее сесть и довести работу до логического конца дома. Художник ставит перед собой конкретную задачу, решает ее, и это для него достаточно хорошо. Пропорции в порядке, то есть по рисунку то, что я хотела, по цвету тоже порядок. Такой малый формат позволяет делать с одного места сразу несколько этюдов. Не так часто ищу какое-то красивое место. В основном место находит меня, там, где есть лавочка, сажусь и уже смотрю по сторонам. Не раз бывало в путешествиях, хотелось все бросить, сесть и писать, но время не позволяет, и приходится просто фотографировать и идти дальше. Поэтому нет выбора. Идешь и рисуешь то, что рядом с тобой. Насчет людей на улицах у меня были разные истории, в основном позитивные. Лавочки у нас редко стоят около стены, поэтому часто за спиной кто-то проходит, в основном дети, говорят красиво. Взрослые ведут себя забавно, когда видят, что я рисую, то, что напротив меня пробегают, как будто я глазами их должна сфотографировать, и они попадут у меня в кадр, в картину. Стараюсь сесть и листать так, чтобы за спиной была стена. Я слышала рекомендацию других художников, чтобы люди не подходили, нужно одевать на себя большие наушники. Мне это не подходит, нужно слышать все, что находится вокруг меня, даже шепот и шарканье шагов. Мне бы очень хотелось планировать свой день и уделять время специально для пленэра или для живописи. Но приходится в общем ритме подстраиваться и выкраивать время для моих занятий.
Поэтому я считаю, что ежедневно писать маленькие работы – это прекрасно. Далее я планирую в очередном арт-туре полистать свои пленэрные работы. Приходите, будет интересно. Спасибо за ваше внимание. До встречи на моем канале.